На ливе, оттойки, не ходят трамваи, стойте спокойно. А, поймите меня правильно. Стамбульский парк не должен быть. Вотрогах, похороненные, защитники, одессы. И ни в коем случае лунный парк переименовывать в не имеет права Саакашвили и мэр города. Почему? Потому что это назвали его вот так одесситы. А сейчас смотрите, Деревасовская, посмотрите, Екатерининская, Ришельевская, посмотрите, что делать по всему городу. Сколько этих ковярин с чем? С кальянами. Никогда, я как врач вам говорю, никогда кальяна не разрешали. Почему? Потому что там внутри что? Не табак, а, а тоже. Ну, ну, ну это, не, это не везде. А просто... почему? Нет, это везде сейчас, везде по всему городу. Почему вы э, не смотрите за этим? Вы говорите, что вы за молодежь. А почему молодежь должна курить кальяны? Никогда раньше не разрешали, чтобы кальяны курили. Почему да, вы я, на я... это не обратите внимания? Посмотрите, что этот кадор групп строит такие высотки и говорит, будет строить Дубай. А Дубай, я как инженер вам говорю, что Дубай построено, построена... вам даже над... вышивато аплодирует. Закройте. <свят> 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 Закройте рты. <свят> <свят> uh, <свят> Дубай построен <Продолжайте>, на песке. Вы, <свят> а у нас я как еще я как свою, экскурсовод я свою, говорю. Одну свою. минуточку, как экскурсовод говорю еще. У нас город построен на чем? На катакомбах. Вынимали, чтобы строить вот эти дома, это понимали, что Sorry. вот такие пятерики называли одесситы. Ракушняк. Ракушняк. Молодец, пять плюсов. Вот. Понимаете? То есть идут пустоты. Кроме того, строят эти высотные дома. Так вот я что сделала? Когда на, э, в начале Аллеи Славы построили высотки эти на Лидерсовском бульваре. Да. Мерседес так, Mercedes, так называем. Одну минуточку. Вы не то знаете. Памятник пошел на 45 градусов. Памятник неизвестному матросу. И я подняла всех на ноги, чтобы сделали реконструкцию. Стали делать реконструкцию и что сделали? Украли эти красивые фонари. Вот они как родашили наверху, лампионы. И украли их. И остались только в самом начале. Вы поняли, что делается? И потом мне стали звонить как лидеру партии, почему ни одного фонаря нету. И я опять подняла на ноги всех в городе и поставили вот эти узенькие, знаете, вот эти маленькие фонари. Это потому что я везде пишу благодаря, и говорю что, об этом. Благодаря, благодаря таким активным людям, как вы. Еще не все. Еще Но не все. все подождите, подождите. Еще одну. Подождите. Помолчите две минуты. Не еще, не еще, надо, еще, надо, одну, еще одну секунду. Вы, люди, люди сегодня У нас сами. что? Если вы так вот поедете по улице Канатной, вы увидите с левой стороны на два с половиной станции, что? Сверх космонавтов. У -у -у. И я везде написала и в газ и в управлении нас бога 10, в управлении архитектуры и строительства. Написала вам. А у вас такой хитроумный есть то, что сидит в общем отделе, он сразу все отсылает. Вашему э, э, Саакашвили написала. Саакашвили не наш. Саакашвили назначает президент. Который... Не знаю. Но э, пошло мэру города везде, чтобы на, э, в этом парке космонавтов поставили памятники. Есть один памятник нашему первому э, космонавту Добровольскому возле кинотеатра «Звездный». Так ему поставили памятник. Жена плакала вот такими слезами ставить первому космонавту памятник с отрезанными ногами. Потом, смотрите, есть, Глушко стоял погрудный памятник перед чем? Перед дворцом Воронцова. Убрали и поставили куда? Там, где э, это, бульвар Глушко. Можно, вот вам два уже есть. Можно приделать ноги нашему космонавту, и уже два есть памятника. Третий памятник Нудельману, это известный ученый, известный, известный изобретатель, который создавал двигатели, знаете к чему? Во время войны, к самолетам, лавочкам. Сейчас, минуточку. это ваши Уважаемые, спокойнее. Ваши там где-то, сбоку.